Експерти компанії Deloitte з'ясували, скільки коштів жителі різних країн світу планують витратити на новорічні свята та подарунки. На першій сходинці своєрідного рейтингу найбільш щедрих країн виявився Люксембург, жителі якого готові витратити на святкування наступаючого року 1200 євро. На другому місці Ірландія 1020 євро. А на третьому Швейцарія 830. У Франції витрати складають 605, а в Германії 470. Десят євро росіяни за даними дослідження готові витратити на святкування нового року близько 385 євро. І більша частина цієї суми йде на подарунки близьким людям та на святковий стіл. Ну а в Україні жителі витрачають на новорічні подарунки в середньому 280 євро. Добрий вечір. Ви дивитесь Вікенд Експрес в ефірі рубрика мікрофон. Сьогодні ми завітали на день народження нічного клубу студія 54, де запитував вас, скільки коштів ви плануєте витратити на новорічні свята. <му> Як пройшов перший рік нічного клубу студія 54? Год був нелегкий, ну і не скажу, що важкий. В принципе, как бы прошло все э, по накатанной не один год работы в этой сфере, но тем не менее э, шестой микрорайон солнечный не столь близкий свет для основных посетителей нашего клуба, но тем не менее люди в клуб ездят, им нравится отдыхать, в первую очередь нравится то, что не курят в зале ни в одном, вот, и нравится обстановка, нравится музыка теплая обстановка, отношение рабочего персонала. Самое главное, что они чувствуют себя как дома. Ну, мы работали над этим целый, ну, не знаю, сказать год, меньше. Но, тем не менее, мы добиваемся тех результатов, к которым мы стремимся. Я в первую очередь хочу поздравить рабочий персонал студии 54. Судя нас поздравляют громче, можно нас, да? да я хочу, наши хочу... Коренны, я, хочу, я хочу поздравить повара, я хочу поздравить посудомойку, я хочу поздравить уборщицу, я хочу поздравить охрану, администраторов, диджея, арт-директора, себя. И, конечно же, вас! С нашим, с нашим первым, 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 первым годом.

Какие ты кошты планируешь вытратить на новогорищные свята? Если честно, не сколько. Весь мой бюджет хранится у моих родителей, и они будут распоряжаться этим бюджетом. И я, как всегда, буду с ними праздновать. На что планируешь потратить эти гроши? Я готов на все потратить деньги, но у меня их нету. Довольно-таки много средств, чтобы удался отдых и для себя, и для окружающих людей, которые будут меня окружать. На хорошую шоу-программу, на хорошее настроение, на довольно-таки хорошую музыку, на подарки своим друзьям, конечно же, подарки своей подруге и... Ну, я думаю, для себе щось виділю. скільки ви плануєте витратити коштів на новорічні свята? На подарунки гривень 500. Ой, не знаю, в районі 500 гривень, а може, більше. На що саме будеш витрачати? Вже вирішив. На хорошее настроение. Все, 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 что есть. А на что и вытрачаты На отдых. Как получится в зависимости от обстоятельств и какой отдых будет этому сопутствовать. Если это будет отдых в клубе, то, наверное, как можно минимум, если отдых с друзьями где-нибудь за городом, как можно максимум. Я еще об этом не думал. Мы ну, думаем пока о работе. Планирую очень много потратить денег. Очень много, потому что я буду отмечать Новый год за границей. Думаю, что себе на Новый год как подарок сделаю татуировку на шее. Гривень 200-300. Подарунки мают э, даровать лишь мне. гривен. На что самое будешь потрачать? Я думаю, на друзей, жене там, ну, кольцо золотое с брюликом какое-то интересное такое. Планирую очень мало, потому как э, друзей очень много, а подарков надо тоже очень много, а денег нету. Я думаю, всем достанется по какому-то сувенирчику. еще раз приветствуем студию 54 с днем народжения и желаем ей процветания. Это была рубрика «Микрофон Weekend Викенд-экспресс» продолжается. Bye. -bye.